예, 다 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 예, 거룩하시고 자비로우신 사랑이 가득하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый, любвеобильный Отче Господь наш, мы благодарим Тебя. 이 죄악된 세상 가운데에서 저희들을 구별하여 주셔서 주님의 자녀 삼아 주시고 천국의 소망을 가지고 살아갈 수 있도록 인도하여 주심에 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя, что Ты спас нас из этой греховной сети, Господь. И, Господь, благодарим Тебя за дарованную возможность стать чадами Твоими Божьими. 또한 주님의 몸된 교회를 허락하여 주셔서 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя, что Ты прилепил нас к драгоценной Твоей телесной церкви. 교회를 통해서 하나님의 말씀을 공급받고 주님께서 주시는 좋은 것들을 채울 수 있는 시간들을 허락하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за те драгоценное время, которое мы можем проводить, чтобы наставляться драгоценными наставлениями Твоими, пребывая в этой телесной церкви Твоей. 또 주님께서 허락해 주신 귀한 일에 함께 참여할 수 있도록 또 ин도하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за то, что Ты дал возможность нам присутствовать в драгоценном служении, которое Ты даровал нам в нашей жизни веры. 또 주님의 사랑을 또 함께 전할 수 있는 또 귀한 시간들을 허락하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за те времена, те дарованные времена, которые Ты даруешь нам, для того, чтобы мы могли единым сердцем проповедовать и благовествовать Твою любовь. 주님께 받은 은혜가 너무나도 큽니다. И та благодать, которую мы от Тебя получили, Господь, очень велика. 주님 오시기 얼마 남지 않는 이때를 살아가고 있는 저희들입니다. И, Господь, мы те люди, которые, осознавая, живем в этом мире, понимая, что второе Твое пришествие, до него недолго осталось. 그때까지 주님께 받은 은혜에 보답하는 삶이 될 수 있도록 도와주시고 И, Господь, сам помоги, чтобы за этот промежуток времени мы могли прожить, всегда воздавая за Твою благодать, Господь. 저희들의 삶이 주님께 기쁨과 즐거움이 될 수 있기를 간절히 바랍니다. И, Господь, просим Тебя, чтобы наши все дела могли возрадовать Тебя. 그리고 우리가 주님을 위해서 행하는 모든 것들이 오직 주님께만 영광이 되기를 또 간절히 바랍니다. И просим Тебя, Господь, чтобы все наши дела, которые мы делаем ради Тебя, только лишь прославляли Твое имя и Твою славу. 코로나 바이러스로 인해서 전 세계가 혼란 가운데 있습니다. И сейчас, на данный момент, из-за коронавируса, весь мир находится в трудностях. 그 가운데 오직 하나님의 선하신 계획만이 온전히 나타나고 또 그것이 이루어지기를 간절히 소망합니다. И действительно, Господь, мы верим и с надеждой живем в том, что даже в этой ситуации, Господь, Ты проявишь свою славу и проявишь свою силу. 이 상황들을 통해서 세상 모든 사람들에게 마땅히 일깨워야 될 내용들을 일깨워 주시고 И также, Господь, дай осознание многим людям в этом мире, чтобы через эту ситуацию они могли познать Твою силу. 하나님을 간절히 찾는 마음이 생길 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. И, Господь, просим Тебя, чтобы через эту ситуацию, Господь, они начали искать Тебя, Господь. 또 구원받은 그리스도인들 또한 이 상황을 통해서 더욱더 되돌아볼 수 있는 시간을 또 허락하여 주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, чтобы через эти времена многие наши спасенные и верующие люди могли обернуться на свою жизнь и задуматься о многих вещах. 교회가 얼마나 소중한지를 다시 한번 깨닫게 해주시고 И, Господь, дай осознание, насколько же Твоя церковь является драгоценной. 우리가 평상시에 행하는 모든 모임들이 너무나도 귀하고 소중한 것이다라는 것을 알게 해주시고 Также, Господь, дай осознание, насколько же те времена, когда мы собирались в Твоей церкви, были драгоценными, 우리가 Господь. 전하고 싶을 때 전할 수 있는 이 삶이 주님께서 주신 또 축복이다라는 것을 또 깨닫게 해주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, чтобы Ты дал осознание каждому человеку, что то время, когда он мог благовествовать и проповедовать Твое Евангелие, могли проповедовать Твое Евангелие, было благословением, дарованным от Тебя. 재앙이 물러가고 또 다시 한번 저희들에게 기회가 찾아왔을 때 또 주님을 위해서 힘있게 살아가는 저희들이 될 수 있도록 저희들의 마음을 준비시켜 주시기를 부탁드립니다. И, Господь, когда этот мир обратно вернется на круги своя, когда вся ситуация нормализуется, Господь, дай нам еще раз возможность, чтобы мы могли, усердствуя,
взирая на свою жизнь, могли усердствовать ради Тебя. 어떻게든 이번 전염병으로부터 우리 성도들의 건강도 주님께서 지켜주시고 И также, Господь, от всяких заболеваний и этих заболеваний, Господь, сохрани наших братьев и сестер. 어떠한 상황 가운데에서도 마음과 생각을 지켜주시고 В каких-либо ситуациях они не пребывали, сохрани их сердце, сохрани их веру и сердце, Господь. 믿음 위에 굳건하게 세워질 수 있도록 주님께서 인도해 주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, чтобы их вера могла утверждаться день за днем. 온전히 이 모든 상황들을 통해서 주님의 선한 뜻만이 나타날 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И просим Тебя, чтобы через эту ситуацию только лишь Твоя воля могла проявиться. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 예, 안녕하세요. Здравствуйте, братья и сестры. 예, 이렇게 만나 뵙게 됩니다. Таким образом, мы сегодня с вами встречаемся. 한 주 동안 뵙지 않았는데도 많이 보고 싶네요. Даже одна неделя прошла с того момента, как мы не виделись, уже соскучились. Очень хочется увидеть вас. 예, 이번에 예상치 못했던 코로나 바이러스로 인해서 여러 어려움이 생기게 되었습니다. Через этот неожиданный вирус, который пришел на эту землю, создал многие трудности. 온 교회가 모일 수 없게 되었고 또 교회당에 올 수도 없어서 여러 가지 많은 답답함과 불편함이 있을 거라고 생각을 합니다. Я думаю, что есть много разочаровывающихся и неприятных чувств у людей, потому что вся церковь не смогла встретиться, не смогла собраться, и многие церкви были закрыты у нас. 모두가 처음 겪는 어려운 상황 속에 어떻게 대처를 해야 할지를 모르고 또 힘든 일들도 많으실 거라고 생각을 합니다. И я думаю, у некоторых есть такие сомнения, как же справиться с этой трудной ситуацией, с которой все сталкиваются впервые. Я думаю, что будет много впереди трудностей. 이럴 때일수록 우리는 더 하나님의 말씀을 생각하고 묵상하는 가운데 하나님의 뜻이 무엇인지를 알기를 힘써야 됩니다. Чем больше мы пребываем в это время, тем больше мы должны думать и размышлять над Словом Божьим и пытаться понять, что такое воля Божия. 그를 통해서 하나님이 주시는 지혜를 얻는 기회가 되었으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы через эту ситуацию, чтобы через эти возможности вы получили много мудрости, которую Бог дает вам. 자, 오늘은 우리가 이번 코로나 사태를 통해서 또 어떤 교훈을 얻어야 하는지 말씀을 통해서 상고해 보는 시간을 갖도록 하겠습니다. Сегодня у нас будет время подумать, какие уроки, какие наставления мы должны извлечь из этой ситуации с этим коронавирусом. 자, 성경 찾도록 하겠습니다. Откроем. 데살로니가 전서 5장 18절. Откроем Библии местописание 1 Фессалоникийцам 5 глава 18 стих. 데살로니가 전서 5장 18절입니다. Откроем Библии местописание 1 Фессалоникийцам 5 глава 18 стих. 자, 짧은 말씀인데 같이 한번 읽도록 하겠습니다. Короткое слово, если нашли, вместе прочитаем. «За все благодарите, ибо таково о вас воля Божия во Христе Иисусе». 자, 아마 이번 일을 겪으면서 형제 자매님들께서 가장 크게 깨닫고 계신 것이 이 말씀일 것이라고 생각을 합니다. И через эти времена, я думаю, что эти слова именно братьями и сестрами наиболее будут понятны вам сейчас. 범사에 감사하라. За все благодарите. 우리가 평상시 교회당에서 모일 수 있었던 시간들이 정말 큰 축복이었다라는 것을 생각하실 겁니다. Вы можете задуматься о том, что время, которое мы могли встречаться в обычной церкви, время, когда мы могли собираться, было великим благословением от Господа. 아마 모이지 못하는 시간이 길어지면 길어질수록 그 마음이 더 크게 느껴지실 거라고 생각을 합니다. Насколько бы увеличивалось это время, промежуток времени, когда мы не сможем собираться, такие чувства вас будут переполнять все больше и больше. 우리가 수요일 날, 일요일 날 어려움 없이 교회당에 모여서 말씀을 듣고 또 교제할 수 있었던 이런 시간들도 하나님께서 주시는 큰 축복이었습니다. Это было великое благословение от Господа, когда мы могли встречаться и слушать Слово в церкви, и без проблем общаться в среду и воскресенье, пребывать в церкви. 성도들을 위해서 식당에서 식사를 준비하고
또 청소하고 봉사할 수 있었던 평범한 일들도 축복이죠. Блаженные обычные вещи, которые мы делали в церкви, когда приготавливали пищу для братьев и сестер, когда вместе кушали ее, когда вместе убирались, когда вместе служили в церкви. 때로는 지치고 힘들다라고 생각했던 그런 기억들도 있었을 겁니다. Конечно же, у каждого могли быть такие мнения, такие мысли у каждого могли быть в тот момент, что трудно было кому-то. 하지만 그런 것들도 사실은 하나님께서 주신 큰 축복이었던 것입니다. Но и эти вещи были на самом деле великими благословениями от Бога. 평범하고 평범하게 느껴져서 감사함을 놓치고 있었던 이런 하나님의 축복들이 많았던 것 같습니다. Казалось, что от Бога было много благословений, которых мы даже не замечали и чувствовали, что это какое-то обыденное дело. 그리고 그 큰 축복을 당연하게 여기며 감사함을 잘 모르고 살았던 것 같습니다. И бывали такие моменты, наверное, что иногда мы жили, получая это благословение от Господа, считая, что это обыденное дело, это обычное дело. 그런데 이렇게 모일 수 없는 상황들을 통해서 범사에 감사하라. 정말 이것이 중요한 말씀이었구나라는 것을 경험하실 것입니다. Однако в таких ситуациях трудных, вспоминая эти слова, благодарите за все, действительно осознаешь это слово только в таких ситуациях. 범사에 감사하라라는 말씀 속에 우리가 교회당에 모일 수가 있고 За слова, за все благодарите, в это включается возможность собираться в церкви. 또 교회당을 중심으로 했던 모임들이 평범했던 일이었지만 정말 감사했던 하나님의 축복이라는 것입니다. И те собрания, когда мы могли собираться в церкви, обычные проповеди, когда мы могли собираться и слушать вместе, даже эти времена были благодатью, дарованной нам от Господа. 이번에 코로나가 심각해짐으로 인해서 국가에서 모임을 금지하는 상황이 생기게 되었습니다. На этот раз из-за коронавируса коронавирус распространился серьезно, создав ситуацию, в которой странам запрещено проводить собрания сейчас. 이러다 보니 모일 수도 없게 되었습니다. И через эту ситуацию стало невозможным собираться. 또 저도 개인적으로 신앙생활을 하면서 이런 적이 처음이고 교회 안에서도 또 들어보지도 못했습니다. Я за всю жизнь, своей жизни веры, живя в жизни веры, в это время я ни разу не слышал о такой ситуации в церкви, и ни разу у меня в опыте такого не было. 이런 상황이 진행되다 보니까는 중심을 잃어버린 것처럼 뭔가 힘도 쫙 빠지는 것 같습니다. И из-за того, что такая ситуация проходит впервые, в моем опыте тоже, и я очень ослаб силой. 그리고 더욱더 교회당을 중심으로 했던 이 모임이 정말 중요하고 감사했다라는 것을 알게 되는 것 같습니다. И с проходом времени, с промежутком времени, с каждым днем я осознаю, насколько же были драгоценны те времена, когда мы могли собираться. 범사에 감사하라는 말씀 속에 엘리야가 생각이 났습니다. Через это слово «благодарите», «за все благодарите», через эти слова ко мне приходит в мысли пророк Илия. 열왕기상 19장에 보면 Если в первых царств 19 главе посмотреть, 엘리야가 온 백성이 우상 숭배를 하고 아합이라는 악한 왕으로 인해서 힘든 상황을 겪게 되었습니다. Илия пережил трудную ситуацию из-за идолопоклонства всего своего народа и злого царя Ахава. 엘리야가 하나님의 명령으로 아합 왕을 만나서 이스라엘 땅에 앞으로 3년 반 동안 비가 내리지 않을 것을 알렸습니다. И Илия встретился с царем Ахава по повелению Господа и сообщил всему народу, всей земле Израилевой, что в течение 3 следующих лет, 3,5 лет не будет дождя. 그리고 3년 반 이후에 다시 엘리야가 기도를 해서 이스라엘 땅에 비가 오게 되었습니다. И после 3,5 лет с промежутком времени Илия обратно молился Господу, и дождь обратно пошел на землю Израилеву. 그리고 바알과 아세라 선지자 850명과의 싸움을 통해서 엘리야가 승리를 했습니다. И Илия победил в битве против 850 пророков Ваала и Ашера.
그 싸움 이후에 엘리야는 이제는 모든 게 끝났다라고 생각을 했습니다. После этого боя Илия думал, что теперь все кончено, все дела он закончил. 모두가 하나님 앞에 무릎을 꿇을 거라고 생각을 했습니다. Он думал, что все люди преклонят свои колени перед Господом. 하지만 오히려 아방의 아내 이세벨이라는 여자가 엘리야를 죽이기 위해서 찾는 일이 생기게 되었습니다. Но произошла такая ситуация, что женщина по имени Иезавель, жена царя Ахава, пришла, чтобы попытаться убить Илию. 그때 엘리야의 마음이 완전히 무너져 내렸습니다. И после этой ситуации полностью Илия, у него сердце разрушилось. 그때 엘리야가 광야로 도망을 가서 하나님 앞에 자기 목숨을 가져가 달라는 상황이 생겼습니다. И произошла такая ситуация, затем Илия побежал в пустыню и попросил перед Господом покончить с собой жизнью. 하나님 차라리 내 목숨을 가져가 주십시오. 너무 힘듭니다. Он говорил Господу, придя: Господь, лучше забери мою жизнь, чем я буду мучиться так в жизни. 이런 상황이 생기게 되었습니다. И такая ситуация у него произошла в жизни. 그때 엘리야에게 하나님께서 말씀을 통해 깨닫게 해주시는 내용이 있었습니다. И также был смысл, который Господь дал познать Илии на тот момент. 그 내용이 열왕기상 19장 11절로 13절 말씀입니다. Этот смысл описывается в 3 Царств 19 главе с 11 по 13 стихи. 읽어주세요. Я прочитаю. «И сказал: выйди и стань на горе перед лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав сие, Илия закрыл лицо свое милостью своею, и вышел и стал у входа в пещеру. И был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илия? 엘리야는 이렇게 생각을 했던 것입니다. Илия, наверное, так думал. 지금 우상 숭배에 빠진 자기 민족들과 악한 사람들에게 하나님이 강한 능력을 나타내면 그것을 보고 모든 상황이 좋아질 거라고 생각을 했습니다. Илия предполагал, что всем людям злым, которые погрузились в идолопоклонство, когда Господь проявит свою великую силу, эти люди обернутся и покаются. 하나님께서 그들 앞에 강력한 바람과 강력한 기적을 나타내시면 모두가 다 하나님 앞에 무릎을 꿇겠지? 이렇게 생각을 했던 것입니다. Илия думал, что когда Господь проявит сильную силу, когда Он проявит это дуновение ветра, когда Он проявит эти знамения, он думал, так Господь проявит, и люди обернутся и покаются. 그런데 그들은 하나님의 역사를 보고도 오히려 더 대적하는 모습이었습니다. Но когда даже чудо, Господнее чудо они увидели, этот народ, они наоборот ожесточили свои сердца. 상황이 좋아진 것이 아니라 자기도 죽을 상황에 처해버린 것입니다. Ситуация не улучшилась, но стала такой, что он стал перед смертью, этот пророк. 그래서 엘리야의 멘탈이 무너지게 된 것입니다. И полностью у него вся надежда его пропала. 그런 엘리야에게 하나님께서 가르쳐 주시고 싶으신 것이 있었던 것입니다. Но среди этого Бог хотел наставить и научить этого Илию. 뭐 기적이 없어도 Даже без чудес, 바람과 불과 지진이 없어도 даже без ветра и огня и землетрясения, 그 가운데 하나님의 능력이 나타나지 않아도 하나님은 하나님인 것이다. даже если Божья сила не проявится в этой среде или в этой ситуации, но Бог есть, Бог существует. 12절에 12. 하나님의 음성이 불 가운데, 바람 가운데, 지진 가운데 있지 않고 오히려 세미한 음성 가운데 있었다고 기록되어 있습니다. Здесь сказано, что голос Божий был не посреди землетрясения, не посреди ветров и огня, а скорее посреди тихого веяния, сказано здесь. 세미한 음성 가운데 있었습니다. В тихом веянии сказано здесь. 엘리야에게 하나님께서 한 가지 깨닫게 해주시고 싶으신 것이 있었던 것입니다. И было одно, что Господь хотел донести до этого пророка, чтобы он осознал. 어떤 큰 능력과 기적이 없어도 평범한 일 속에서도 하나님을 발견하기를 원하셨습니다. Он желал, чтобы даже без всяких великих чудес и знамений, а он мог даже в малых делах осознать Господа, в малых делах
понять и узнать Господа. 우리가 신앙생활을 하면서 이와 같을 때가 있죠. И когда мы живем жизнью веры, происходят такие моменты. 우리가 어떤 큰 일에 대해서만 하나님을 찾고 하나님을 생각하고 하나님께 감사를 드리고 또 평범하게 주어지고 누리고 살아가는 일들에 대해서는 하나님을 생각하지 못하고 그것이 당연하게 주어지는 것이라고 생각하며 살아가는 경우들이 많은 것 같습니다. Фактически в те времена, когда у нас большие дела, допустим, большие трудности, тогда только мы взираем на Господа, тогда только мы благодарим Господа. Когда мы живем обыденной жизнью, когда мы живем обычной беструдной жизнью, тогда мы не вспоминаем Господа. У нас тоже бывают такие ситуации. 자, 성경 잠언 3장 6절에 보면 Если мы посмотрим в притчах 3 главе 6 стихе, 읽어주세요. я прочитаю притчи 3 глава 6 стих. «Во всех путях твоих познавай его, и он направит стези твои». 하지만 주님이 원하시는 것은 범사의 그를 인정하는 것입니다. Но то, что хочет Господь, это признание Его во всем. 작은 일이든 큰 일이든 주님께서 우리의 삶을 주관하십니다. Маленькое дело, большое ли дело, Господь контролирует полностью нашу жизнь. 그리고 가장 선한 길로 이끌어 가신다라는 것을 인정하고 감사함으로 주님이 이끄시는 대로 나아가는 것입니다. И я должен в своей жизни признавать, что Господь желает мне лучшего пути, повиновением идти к Нему. И с благодарностью мы должны идти, как Господь нам повелевает. 우리가 교회당에서 또 모임 장소에서 아무렇지 않게 모여서 말씀을 듣고 교제하고 봉사할 수 있는 이 시간들이 사실은 하나님께서 우리에게 허락해 주신 정말 큰 축복이었던 것입니다. И фактически те времена, когда мы могли собираться в церкви, когда мы могли беспрепятственно приходить, вместе слушать Слово, пребывать в общении, служить, было действительно великим благословением, которое Бог дал нам. 저절로 주어지는 것이 아니었습니다. Это не было само по себе, это не было просто так. 우리가 전하고 싶을 때 별다른 어려움 없이 전도할 수 있는 이 시간이 하나님께서 주신 굉장히 큰 축복이었던 것입니다. И когда мы благовествовали, проповедовали это слово, когда хотели, без особых трудностей, это является великим благословением от Господа в те времена. 정말 평범해서 아무렇지 않게 생각하며 살았던 이러한 것들이 사실은 정말 하나님께 감사를 해야 되는 모든 것이었습니다. И эти вещи, которыми я жил так небрежно, когда я считал, что это обыденное дело, когда я не придавал особого значения этим вещам, они были действительно большим и великим благословением, дарованным нам от Господа. 내가 신앙생활을 하는 가운데 평범한 일들에 대한 감사를 놓치고 있는 것이 무엇인지 Тогда в моей жизни веры, за что я всегда благодарю. 또 바람과 지진과 불 가운데 역사하시는 하나님의 기적만을 바라고 있지는 않았는지 Действительно, я не был ли таков, который просто уповал на чудеса Божии, на действующие великие ветра, землетрясения и огни какие-то. 이번 상황들을 통해서 이것을 돌아볼 수 있는 또 계기가 될 거라고 생각을 합니다. Я думаю, что даже через такие времена трудностей вы о многих вещах задумаетесь. 그리고 다시 우리에게 이 축복과 기회가 돌아오게 되면 И если это благословение, дарованное нам до этой ситуации, обратно вернется к нам, 범사에 감사하라. благодарите за все благодарите Господа. 범사의 그를 인정하라. Всегда благодарите за все. 이 말씀을 마음에 새기고 실천할 수 있는 계기로 삼아야 될 거라고 생각을 합니다. Я думаю, что это следует использовать как возможность, возможность практиковаться в чем-то, как возможность познавать волю и силу 자, Божию. 마태복음 5장 13절로 16절에 보면 Откроем от Матфея, 5 глава, с 13 по 16 같이 стихи. 찾아볼까요? Откроем вместе 마태복음 откроем 5장 место 13절로 Писания. 13절로 16절. Матфея, 5 глава, с 13 по 16 стихи. Книга от Матфея, 5 глава, с 13 по 16 стихи. 찾으셨으면 같이 한번 읽겠습니다. Если нашли, с 13 по 16 стихи, если нашли, вместе прочитаем. «Вы соль земли, если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленую?
она уже ни к чему не годна. Как и разве выбросить ее вон на попирание людям? Вы свет мира, не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегши свечу, не оставят ее под сосудом, но она на подсвечнике, и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. 우리가 이 상황을 통해서 교훈을 받을 수 있는 두 번째는 Второе, какое мы можем наставление и какой урок получить через эту ситуацию. 만약에 빛과 소금이 그 기능을 잃어버리면 어떻게 되겠는가? Если пропадет сила и вкус этой соли, что произойдет? 구원받은 그리스도인들이 또 교회가 세상의 빛이고 소금이라고 말씀을 하셨습니다. Господь сказал, что спасенные христиане в этом мире обозначаются как соль и свет в этом мире. 근데 이번 상황들을 통해서 저희가 모일 수도 없게 되고 Но через эти ситуации сейчас у нас такая ситуация, что мы даже не можем собираться вместе. 또 모일 수가 없으니까 전도 집회도 할 수 없고 아무것도 할 수 없는 상황이 되었습니다. И произошла такая ситуация, что из-за того, что не можем собираться, все семинары отменились. Ничего сейчас не можем сделать. 교회가 소금의 역할을 해야 하고 교회가 등불을 켜서 어두움을 밝히는 역할을 해야 되는데 Церковь должна действовать как соль. Церковь должна действовать как освещение тьмы, как свет в этом мире. 모이지를 못하니까 말씀을 또 전할 수가 없게 되고 Из-за того, что у нас нет возможности собираться, уже пропала возможность благовествовать, проповедовать людям Слово. 또 전도 집회를 못하는 상황이 오게 되어서 교회 역할을 잃어버리게 된다면 이것은 정말 큰 일이다라고 생각이 됩니다. И когда приходят ситуации такие в церковь, когда не проповедуется благая весть, когда нету такой возможности проводить семинары, доносить это слово другим людям, когда церковь теряет свои способности, это является большим делом. 교회가 모임을 못하고 전도 집회를 못하는 것은 마치 소금이 그 맛을 잃어버리는 것과 같은 것이고 등불이 꺼져서 빛을 잃어버리게 되는 것과 같은 것입니다. Когда церковь не может собираться вместе, когда церковь не проповедует Слово Свое, это как соль, которая теряет свой вкус, это как свет, который гаснет и не светит и не горит. 교회가 마땅히 해야 될 일을 하지 못한다면 사실은 이 세상은 희망이 없는 것이잖아요. И когда на самом деле церковь теряет свое назначение пребывания в этом мире, оно становится безнадежным в этом мире. 저희가 모임을 못하면 세상은 희망이 없는 것입니다. Если мы не можем встречаться в этом мире, у мира пропадает надежда. 구원받은 그리스도인들이 말씀을 배우지 못하고 말씀을 전하지 못하면 이 세상은 희망이 없는 것이죠. Если спасенные христиане не изучают Слово, не могут говорить о нем, не могут проповедовать, тогда у мира пропадает надежда. Мир становится безнадежным. 우리가 비록 숫자는 작지만 우리가 제 기능을 하지 못하면 이곳에 하나님의 역사의 통로가 막히게 되는 것이고 하나님의 손이 멈추게 되는 것입니다. Даже если у нас небольшая наша численность, но если мы будем работать должным образом для Господа, то это является великим делом. 이곳에 빛을 비출 수 있는 유일한 하나님의 축복의 통로가 우리 교회인데 교회가 모임을 못하게 되니까 참 답답하고 이거 오래가면 큰일이겠다라는 생각이 듭니다. Единственный канал Божьего благословения, который дается в этот мир, который может сиять здесь, это наша церковь. Но я сейчас чувствую большое разочарование из-за того, что эта возможность единственного канала Божьего благословения закрыта, потому что мы не можем собираться. 그리고 교회가 모이지 못하면 누가 가장 좋아할까요? Если церковь не собирается, кто же ликует на данный момент? 마귀가 가장 좋아할 거예요. Сейчас ликует дьявол. 그래서 마귀가 좋아할 만한 상황이 길어지지 않도록 И для того, чтобы это ликование дьявола не увеличивалось, 우리가 더 정신을 차리고 하나님께 기도해야 되겠다라는 생각을 가져야 되겠습니다. у нас должны быть мысли, что мы должны более быть внимательными, более молиться Господу и более усердствовать. 그리고 우리가 이 코로나 바이러스를 통해서 또 교훈 받아야 되는 세 번째는
И через этот коронавирус, третий урок, который мы должны себе получить. 마태복음 10장 29절 보도록 하겠습니다. Откроем вместе местописание от Матфея. 마태복음 10장 29절. Откроем местописание от Матфея, новая глава. 같이 한번 읽도록 하겠습니다. Откроем местописание от Матфея, 10 глава, 29 стих. От Матфея, 10 глава, 29 стих. Если нашли, вместе прочитаем. «Не две ли малые птицы продаются за осарий, и ни одна из них не упадет на землю без воли Отца вашего». 참새 한 마리도 하나님이 허락하지 않으면 하나도 땅에 떨어지지를 않습니다. Ни одна птица не упадет на землю, если Бог этого не допустит, если не будет воля Отца нашего Небесного. 하물며 참새 한 마리도 이렇다면 지금 우리에게 일어나고 있는 일들이 우연히 일어나는 것들이 아니고 이 모든 것들은 하나님의 계획 가운데 있을 겁니다. Даже если птицы таковы, что по повелению Божьему все делается у них, то тогда что же с нами, которые находятся в этой ситуации? И эта ситуация, она просто не случайная, и все будет по Божьей воле это происходить. 그리고 코로나 때문에 교회가 모일 수가 없고 교회가 많은 피해를 본다는 것을 분명히 하나님도 알고 계실 겁니다. И очевидно, Бог знает, что из-за коронавируса церковь не может собираться, и церковь сильно страдает. Он знает это. 그럼에도 불구하고 그 안에 하나님의 계획하심을 이루기 위해 이런 상황을 하나님이 허락을 하신 겁니다. Тем не менее, Бог позволил этой ситуации исполниться, потому что это является Божьим планом. 그래서 시편 38편 10절에 보면 Поэтому в Псалтыре 38 псалме, в 10 стихе, 읽어주세요. я прочитаю. «Я стал нем, не открывая уст моих, потому что ты соделал это». 분명히 하나님이 허락하신 것이 틀림이 없는 것인데 Очевидно, это должно было быть, потому что Господь и разрешил это всё. 하나님이 이런 상황을 허락하셨다면 왜 이런 것을 허락하셨을까? Если Бог допустил эту ситуацию, почему же Он допустил эту ситуацию, чтобы такая ситуация произошла вовсе? 이 상황을 허락하신 이유에 대한 답은 앞으로 신앙생활을 하면서 점점 깨닫게 될 것입니다. Ответ на эту причину, живя жизнью веры, постепенно вы будете в своей жизни веры осознавать. 그리고 천국에 가면 확실하게 알게 되겠죠. Если вы попадете в рай перед Господом, конечно, вы же в полном объеме познаете это. 그렇기 때문에 지금 상황이 내가 이해가 안 된다라고 해도 이 상황 자체를 순종할 필요성이 있습니다. Поэтому даже если я не понимаю этой ситуации сейчас, если даже мне непонятно, трудно, но я должен подчиняться этой ситуации. 하나님이 허락하지 않으면 참새 한 마리로 땅에 떨어지지 않습니다. Даже без повеления Божьего, без воли Божьего, ни одна птица не упадет с небес на землю. 그것을 뒤집어 보면 А если наоборот перевернуть это? 하나님이 허락하셨기 때문에 이 상황을 순종해야 된다라는 것입니다. Это что обозначает? Из-за того, что Господь сделал так, чтобы ситуация эта могла развиваться, дал возможность, поэтому мы должны полностью подчиняться всему этому, воле Божией. 나라가 하루가 다르게 점점 시끄러워지고 어제는 비상체제가 선포가 되었습니다. И также наша страна каждым днем за днем меняется. И вчера была объявлена чрезвычайная ситуация, введена чрезвычайная ситуация в Кыргызстане. 사람이 많이 다니는 곳은 다 폐쇄가 되고 뷔슈케크 시내에서는 이제 버스도 다니지 않는다라고 하더라고요. И по новостным лентам говорят, что в больших скоплениях местах людей не находится. Многие центры закрываются. В Бишкеке маршрутные автобусы не ходят, не курсируют на данный момент. 확진자도 조금씩 늘어가는데 언제 그 숫자가 갑자기 늘어날지도 모르는 상황이죠. Число подтвержденных заболевающих постепенно каждый день изо дня увеличивается. Не знаем, когда эта численность сразу возрастет. 하루가 다르게 혼란스럽게 바뀌는 상황 속에서 두려움이 생길 수도 있을 것 같습니다. И с каждым днем ситуация может ухудшаться, из-за того, что из этого вируса люди могут паниковать много. 하지만 마태복음 10장 30절로 31절에 보면 Но если в Матфея 10 главе 30-31 стихе посмотреть, 하나님은 우리의 머리털까지 다 세시는 분이십니다.
Господь тот, кто знает численность волос наших на голове нашей. 이 모든 것을 다 아시는 하나님께서 이 상황을 허락하신 것이기 때문에 두려워할 필요가 없습니다. И нет надобности нам бояться этой ситуации. Почему? Потому что Господь этой ситуации позволил. 우리가 두려워해야 할 것은 지금 이 상황이 아닙니다. Чего же нам нужно бояться? Это не данной ситуации с вирусом. 우리가 두려워해야 할 것은 코로나 바이러스가 아닙니다. Мы не должны бояться коронавируса. 하지만 우리가 알아야 될 것이 무엇이냐면 А что же нам нужно знать? 마태복음 10장 28절에 Матфея 10 главе 28 стихе. 몸은 죽여도 영혼을 능히 죽이지 못하는 자들을 두려워하고 하지 말고 오직 몸과 영혼을 능히 지옥에 멸시하시는 자를 두려워하라. И не бойтесь убивающих тело, душу же не могущих убить, а бойтесь более того, кто может и душу, и тело погубить в гиене. 바이러스를 두려워하지 말고 Не бойтесь вируса, 몸과 영혼을 능히 지옥에 멸하시는 자를 두려워하라. а бойтесь более того, кто может и душу, и тело погубить в гиене огненной. 자, 우리가 두려워해야 될 것은 바이러스가 핵심이 아닙니다. Чего же нам нужно бояться? Это не вируса. 지금 죽으면 지옥의 멸망의 구덩이로 달려가고 있는 사람들이 너무나도 많다라는 것. То, что многие люди на данный момент, живя в этом мире, не осознают, что после смерти могут попасть в ад. 그리고 이 사람들이 하나님을 전혀 모르고 있다는 것. И то, что эти люди совсем не подозревают и совсем не знают о Господе. 그리고 무엇보다 우리가 일할 수 있는 기회가 많지 않다라는 것. И то, что наша возможность донести, наша возможность работать в этом мире сокращается. 점점 더 이 세상의 어두움이 깊어져 가고 있다라는 것. То, что этот мир все больше и больше, глубже и глубже погружается в тьму этого мира. 이런 것들이 사실은 답답하고 가장 두려운 상황인 것입니다. И эти вещи на самом деле более разочаровывающие и более страшные ситуации. 어찌 되었건 우리는 이 머리털까지 다 세시는 하나님께서 이 상황을 허락하신 것이기 때문에 이 상황이 순종할 필요성이 있습니다. В любом случае, нам нужно подчиняться этой ситуации, потому что сам Бог позволил этой ситуации случиться. Тот Бог, который знает численность наших волос на голове нашей. 시편 36장 7절로 8절 В Псалтыре 36 псалме 7 и 8 стихи. 읽어주세요. Я прочитаю. «Покорись Господу и надейся на Него. Не ревнуй успевающему в пути своем, человеку лукавствующему. Перестань гневаться и оставь ярость. Не ревнуй до того, чтобы делать зло». 그렇기 때문에 우리가 이 코로나 바이러스 상황을 통해서 교훈을 받는 것은 좋은 것이지만 분을 내고 화를 내고 불평을 내면 안 됩니다. Конечно же, через эту ситуацию с коронавирусом мы можем много наставлений получить, многому научиться, многое познать, но вы не должны злиться или жаловаться из-за этой ситуации. 점점 더 상황이 어려워지게 되면 나라를 판단하거나 이런 것들을 퍼뜨리는 사람들에 대해서 불평과 불만을 나타낼 수가 있습니다. По мере того, как эта ситуация станет полностью усложняться, либо будет увеличиваться такие ситуации, вы сможете жаловаться, допустим, на правительство какое-либо, на тех людей, которые распространили этот вирус. Могут быть такие мысли у вас. 그리고 아마 대부분 이렇게 말씀을 듣는 것이 익숙하지 않을 것입니다. И, вероятно, большинство из вас не привыкли слушать такие слова. Так слово через это. 교회당이 오지 못함으로 인해서 수요일과 주일날 가정에서 말씀을 듣기 어려운 상황에 계신 분들도 계실 겁니다. Некоторым из вас может быть трудно слышать дома по средам и воскресеньям эти проповеди. 그러다 보면 마음이 많이 답답할 수 있는 상황이 생길 겁니다. Тогда у вас будут ситуации, когда вы будете очень расстроены из-за того, что не можете прийти в церковь. 하지만 이 모든 것들이 하나님의 허락하심 가운데 있고 모든 상황 뒤엔 항상 하나님이 계십니다. Но за всей этой ситуацией Божье разрешение стоит. И за каждой ситуацией всегда стоит Бог. 그렇기 때문에 우리가 불평하지 말고 잠잠하고 참아 기다리는 쪽으로 상황을 지켜보는 것이 필요합니다. И что же от нас требуется? Это наблюдать за ситуацией тихо, терпеливо, без жалоб. 그리고 우리가 이 상황을 겪으면서 나와는 아무런 상관이 없어라고 생각하면서 무심코 지나가서는 안 됩니다. Но и в этой ситуации не нужно проходить просто так, что эта ситуация меня не касается и все.
마치 이와 같은 모습이면 안 됩니다. Не нужно, у вас не должно быть такой образ. 예레미야애가 1장 12절. Откроем плач Иеремии. 예레미야애가 1장 12절. Откроем плач Иеремии. Плач Иеремии, 1 глава, 12 стих. 예레미야애가 1장 12절입니다. Местописание плач Иеремии, 1 глава, 12 стих. 같이 한번 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Да не будет это с вами, все происходящее путем. Взгляните и посмотрите, есть сила, болезнь, как моя болезнь, какая постигла меня, какую наслал на меня Господь в день пламенного гнева своего». 지나가는 자여 너희에게는 관계가 없는가? Все проходящие путем, взгляните и посмотрите, есть ли болезнь у вас. 자, 이 본문의 내용을 보면은요. Есть ли смысл этих местописаний посмотреть? 북이스라엘이 우상을 숭배해서 멸망을 당했는데 그것을 남유다가 다 보았습니다. Северный Израиль был разрушен поколением из-за поклонения идолов, но это было видно в Иудее. 그런데도 정신을 차리지 못해서 예루살렘이 멸망을 당하고 거리에 많은 사람들이 죽어서 엎드리는 상황이 벌어지게 되었습니다. Также и Южная Иудея, это все видев, тем не менее, безумие Иерусалима привело к разрушению Иерусалима из-за точно такого же идолопоклонства. 부모들이 없으니까는 굶어 죽는 아이들도 너무너무 많았습니다. Было много детей, которые умирали от голода без родителей. 예레미야가 그것을 보면서 마음이 얼마나 힘이 들었겠습니까? Видя всю эту ситуацию, у этого пророка Иеремии, насколько же сердце болело. 자, 예루살렘의 멸망의 원인이 우상을 숭배하고 하나님을 버렸기 때문입니다. Однако причиной разрушения этого Иерусалима было идолопоклонство и отказ от Бога. 하지만 이스라엘 백성들은 이 상황을 신앙적인 문제로 생각을 하지 않고 자기 신앙과는 전혀 상관없는 것처럼 생각하는 사람들이 있었던 것 같습니다. Однако, похоже, что некоторые израильтяне все не считали эту ситуацию вопросом своей веры. И казалось, что не имело ничего общего с их верой, и они не предполагали этого. 그래서 정신을 못 차리는 그 사람들을 보면서 이 말씀을 하신 것 같습니다. Поэтому, видя этих людей, смотря на этих людей, глядя на них, на этих безумных людей, 무릇 지나가는 자여 너희에게는 관계가 없는가? здесь сказано, все проходящие путем, взгляните и посмотрите, есть ли болезнь у вас. 너에게는 관계가 없느냐? Не причастны ли вы к этому? 우리가 신앙생활 가운데에서도 정말 자기와 관계가 있음에도 불구하고 지나가는 사람처럼 자기에게는 전혀 상관이 없는 일처럼 생각을 할 수도 있습니다. И когда действительно ситуации предполагают такое, что имеет для меня значение, но многие люди будут считать себя как прохожими, просто проходя мимо, не считая, что эта ситуация касается их веры, либо касается их самих. 지금 이 세상에서 일어나고 있는 일들은 이미 성경에 기록된 대로 이루어지고 있는 일들입니다. То, что происходит в этом мире прямо сейчас, это то, что уже происходит, было предписано, как записано в Библии. 자, 성경에서는 이미 세상 끝이 어떠한지를 처음부터 말씀하고 있습니다. Библия уже говорит, что же будет в конце света и какие же признаки будут. 그리고 예수님도 주의 재림과 세상 끝에 대한 징조도 1900년 전에 정확하게 말씀해 И 주셨습니다. также Иисус дал точное знамение возвращения Господа, когда Он придет в этот мир, Он дал четкие знамения, какие будут исполняться 1900 лет тому назад. 그러니까 지금 일어나고 있는 이러한 상황들이 이미 우리는 알고 있었던 일이잖아요. И действительно, те ситуации, которые происходят сейчас, эти все ситуации, эти все смыслы мы хорошо вместе с вами знали. 그러니까 지금 일어나고 있는 이런 상황들이 이미 우리는 알고 있었던 상황이었고 그리고 이미 예언되어 있었던 하나님의 말씀이 계획대로 이루어지고 있는 것들이었습니다. И все ситуации, которые на данный момент происходят в мире, и эти ситуации мы прекрасно вместе с вами осознавали и знали. И эти все ситуации были уже предопределены, запланированы самим Господом. 우리가 이 상황들을 통해서 정말 이 성경이 하나님의 말씀이구나. Через эту ситуацию мы можем познать, что оказывается вот какова она, Божье Слово,
исполнится. 하나님의 약속이 더딘 것이 아니구나. Оказывается, Божье обещание это не пустые слова. 하나님의 역사의 시간표는 계획대로 성실하게 가고 있는 거구나. Оказывается, все, как написано в Библии, исторические все факты, оказывается, Господь будет вести этот мир так, как написал в этой Библии. 우리가 단순히 이 상황들을 지나가는 사람처럼 아무런 관계없는 사람처럼 여겨서는 안 됩니다. Мы не должны просто думать о том, что мы проходим через это, не имея к себе никакого отношения. 하나님의 계획이 실행되고 있는 것이니까 나와 관계가 없는 것이 아니잖아요. Из-за того, что Божий план выполняется, это не обозначает то, что это не относится к вам. 구원을 받으면 하나님이 나의 아버지시죠. Если вы спасены, Бог ваш Отец, Бог мой Отец. 그 아버지의 계획이 이루어지고 있는 것인데 아무 상관없이 지나가는 사람처럼 있을 수 없지 않습니까? Тогда, если Бог является вашим Отцом, когда план Отца исполняется в этом мире, разве может человек не просто пройти без какого-либо интереса и подумать, что не имеет никакого значения к нему? 그러니까 나와 관계가 있는 것처럼 이런 상황들을 지켜봐야 하는 것입니다. Таким образом, вы должны смотреть на эту ситуацию, как будто у вас есть отношения с Господом и отношения с этими всеми ситуациями. 하나님의 관점으로 이 상황을 바라봐야 되는 것입니다. Мы должны смотреть на эту ситуацию с точки зрения Бога. 마치 지금 이 상황들을 마치 일어나지 말아야 될 일들이 일어나는 것처럼 이상하게 바라보면 안 됩니다. Теперь вы не должны смотреть на эти ситуации, как будто это ситуации странные, как будто эти вещи происходят странно. 이미 우리들은 다 알고 있는 내용들이에요. Это все смыслы, это все места, все вещи, которые мы до этого уже знали вместе с вами. 이런 상황들이 나와 관계가 없는 일처럼 생각하는 것은 옳지가 않다라고 말씀드리고 싶습니다. И здесь говорится то, что если кто считает, что эта ситуация не имеет к нему отношения, то это неправильно. 만약에 이 일이 나와 관계가 있는 것이라면 우리는 어떠한 모습이어야 될까요? Если эта ситуация, если это дело имеет связь со мною, тогда что мы должны в свою очередь сделать? 마태복음 24장 42절로 44절 한번 찾도록 하겠습니다. Вместе откроем от Матфея 24 главу. 마태복음 24장 42절로 44절. Вместе откроем от Матфея 24 главу с 42 стиха по 44 стихи. От Матфея 24 глава с 42 стиха по 44 стихи. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. Итак, бодрствуйте, потому что не знает, в который час Господь ваш придет. Но это вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего. Потому и вы будьте готовы, ибо в который час, не думаете, придет Сын Человеческий. 그러므로 깨어 있으라. Поэтому бодрствуйте, сказано здесь. 우리는 이 상황들이 나와 관계가 있다라는 것을 알고 깨어 있어야 되는 것입니다. Вы должны осознавать, что вся эта ситуация связана с вами, так что бодрствуйте. 지나가는 사람처럼 있으면 안 됩니다. Вы не должны относиться к похожим ситуациям, всем ситуациям, как прохожий человек. 깨어 있어야 하고 생각해야 합니다. Вы должны бодрствовать и должны задумываться о всех ситуациях. 뭘 생각해야 할까요? О чем же должны вы задумываться? 구원받지 못한 사람들에게는 멸망이 점점 더 가까이 다가오고 있다는 것을 생각해야 됩니다. Вы должны задумываться о том, что тем, кто не спасен, уже близится их кончина, близится то время, когда они будут перед смертью. 그리고 마태복음 24장은 세상 끝과 재림이 연결된 것이니까 주님이 곧 오시겠다라는 것을 생각해야 됩니다. И о чем вы должны думать через эти ситуации? Как написано в Матфея 24 главе, близится конец этого света, близится второе пришествие Господа. 이 상황들이 나와 관계없는 일처럼 생각을 해서는 안 됩니다. Вы не должны думать, что все эти вещи не связаны с вами. 주님이 곧 오시겠구나.
Оказывается, Господь скоро придет. 주님의 재림이 가깝구나. Второе пришествие Господа приблизилось уже. 그러니까 더 깨어 있어야 되겠구나. Поэтому я, оказывается, должен бодрствовать. 이렇게 생각을 해야 됩니다. Вы так должны задумываться. 지나가는 사람처럼 관계없는 사람처럼 생각하면 큰일 나는 것입니다. Если вы задумываетесь об этих всех ситуациях, об этих всех вещах, как прохожий человек, не имеете отношения к этому, то это очень сильное и очень разрушительное дело. 사실 많은 그리스도인들이 주님의 재림을 놓치고 사는 경우가 너무나도 많이 있습니다. На самом деле слишком много христиан пропускают второе пришествие Господа и не задумываются об этом глубоко. 마태복음 25장에 열 처녀의 비유가 있습니다. Матфея 25 главе есть притча о 10 девах. 읽어주세요. Я прочитаю. Матфея 25 глава с 1 по 4 стихи. «Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собою масло. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих». 10명의 처녀가 등을 들고 신랑을 기다리고 있었습니다. 10 девиц ждали жениха. 여기서 신랑은 예수님을 나타내고 Здесь жених представляет Иисуса, 신랑을 맞이하는 때가 예수님의 재림의 때입니다. а время приветствия жениха, когда он придет, время второго пришествия Иисуса. 열 처녀가 있었는데 5은 미련하고 5은 슬기가 있었습니다. И 10 дев стояли, 5 были неразумные, 5 было мудрых. 슬기가 있고 없고를 결정하는 것은 기름을 준비했냐 준비하지 않았냐였습니다. В чем же было различие разумных, неразумных и мудрых? Приготовили они масло запасное или нет? 여기서 기름은 성령을 나타내고 Масло это обозначает Святого Духа. 기름을 준비한 슬기로운 처녀는 성령을 받은 구원받은 그리스도인을 나타냅니다. Мудрая дева, приготовившая масло, представляет спасенного христианина, получившего Святого Духа. 그리고 기름을 준비하지 못한 미련한 처녀는 구원받지 못한 사람들을 나타냅니다. А неразумные девы, глупые девы, обозначают, которые не смогли приготовить масло, представляют человека, который не был спасен. 그런데 여기서 슬기로운 처녀나 미련한 처녀나 공통점이 있습니다. Однако между этих мудрых девиц и неразумных девиц было одно отличие, было одно единство. 그것이 무엇이냐면 Что же общего было у них? 5절에 В 25 стихе. 다 자고 있었다라는 것입니다. Здесь сказано, что все дремали. 자, 구원받은 그리스도인들도 깨어있지 못하고 잠을 잘 수가 있습니다. Даже спасенные христиане, возможно такое, что они спят. 잠을 자고 있는 신앙일 수가 있습니다. У них может быть такая жизнь, вера, которая уснула. 그런데 슬기로운 처녀들이 자고 있었던 이유는 무엇입니까? А в чем же причина того, что все эти девицы спали? 더디옴으로. Потому что запоздал, замедлил жених. 더디옴으로. Замедлил жених. 신랑이 더디 온다라고 생각을 했기 때문입니다. Из-за того, что они думали, что замедлит жених. 우리 또한 주님께서 곧 오신다라고 생각하지 않고 살아가면 이 처녀들의 모습과 같이 잠자는 신앙의 모습이 될 것입니다. Если мы живем, не думая, что Господь скоро придет, если мы думаем, что Господь не скоро придет, мы будем как спящая вера этих девиц. 구원을 받았어도 잠자고 있는 신앙이면 이 세상의 것을 위해서 살아가게 됩니다. Даже если вы спасены, если вы все еще спите, вы будете жить для вашей вере этому миру. 주님이 더디 오신다라고 생각하면 주님이 아니라 나를 위해서 살아갑니다. Если вы думаете, что Господь не скоро придет, вы будете жить для себя, а не для Господа. 내가 하고 싶은 것, 내가 가지고 싶은 것, 내가 원하는 것, 주님이 아니라 나를 위해서 살아갑니다. Что я хочу обрести, что я хочу исполнить, все это вы будете делать для себя, а не для Господа. 구원을 받았어도 신앙이 완전히 잠들어서 주님과 상관없이 살아갈 수가 있습니다. Даже после спасения ваша вера может уснуть, и независимо от Господа может жить даже. 그게 내 모습이 되어서는 안 되잖아요. Наш образ не должен таким быть. 주님이 당장 오신다라고 생각하면서 살아갈 때 무엇이 내 인생에서 가장 중요하게 될까요?
Когда мы живем, самым важным в моей жизни, что является самым важным в моей жизни? Если я буду жить с мыслями о том, что Господь сейчас придет. 내가 скоро. 주님을 만날 때 무엇을 준비해야 할까? Что же я должен подготовить для того, чтобы ко встрече с Господом? 내가 주님을 만났을 때 어떻게 하면 칭찬을 받을 수가 있을까? Каким образом я могу обрести похвалу от Господа, когда встречусь с Ним? 주님께서 원하시고 기뻐하시는 것이 무엇일까? Что же возрадует моего Господа? Что же желает от меня Господь? 주님의 재림을 바라고 주님이 곧 오신다라고 생각하며 살아가는 사람은 내가 아니라 주님을 위해서 살아가는 삶이 될 겁니다. Те, кто живут в надежде на возвращение Господа и считают, что скоро придет, эта жизнь будет для Господа, а не для себя. 그래서 마태복음 25장 13절에 보면 Матфея 25 главе в 13 стихе. 예수님께서는 그러기 때문에 깨어 있으라고 말씀을 하십니다. Поэтому сказал Иисус, «Итак бодрствуйте». 그 날을 우리가 알지 못하고 그 날이 가깝기 때문에 자지 말고 깨어 있으라고 경고하시는 것입니다. Потому что не знаете ни часа, ни дня, когда придет Сын Человеческий. Поэтому бодрствуйте, сказано здесь. 그런데 지금 일어나고 있는 이 상황들을 보면 주님이 오실 날이 얼마 안 남았다고 생각을 안 할 수가 없습니다. Но глядя на то, что происходит сейчас, мы не можем не задуматься, что грядущие дни Господа, они коротки. 그리고 모두가 이번 일을 계기로 주님이 정말로 곧 오시겠구나라는 생각을 하셨을 것입니다. И все, наверное, задумаетесь о том, что второе пришествие Господа близится к пришествию, близится к концу. 이제는 정말 주님의 재림이 가깝다라는 것을 생각하셔야 됩니다. Теперь вы должны задуматься в том, что второе пришествие Господа уже близко. 그래서 이제는 졸고 있으면 안 됩니다. Поэтому вы не должны дремать. 이것을 생각하고 정말로 깨어 있어야 됩니다. Задумываясь об этом всем, вы должны бодрствовать во всем. 그리고 우리가 이번 코로나 사태를 통해서 또 생각해 볼 부분이 있죠. И также еще одна вещь, о которой мы должны задуматься через этот коронавирус. 자, 로마서 13장 1절입니다. К Римлянам 13 глава. 로마서 13장 1절로 4절 말씀. К Римлянам 13 глава с 1 по 4 стихи. Книга к Римлянам 13 глава с 13 глава с 1 по 4 стихи. 자, 같이 한번 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога. Существующие же власти от Бога установлены. Посему противящиеся власти противятся Божию установлению, а противящиеся сами навлекут на себя осуждение. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но и для злых. Хочешь ли не бояться власти, делай добро, и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч, он Божий слуга, отмститель в наказание делающему злое». 이번 코로나19 상황을 겪으면서 우리가 교훈을 받아야 될 것은 В этой ситуации с коронавирусом, что же нам нужно, чему же нам нужно научиться? 각 사람은 위에 있는 권세들에게 굴복하라. 권세는 하나님께로 나지 않음이 없나니 모든 권세는 다 하나님의 정하신 바라. Вся душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующие же власти от Бога установлены. 자, 국가 공권력에 순종하는 것입니다. Это подчиняться государственной власти. 위에 있는 권세들에게 순종하는 것이 성경적인 지혜라는 것입니다. Библейская мудрость говорит нам подчиняться властям высшим. 자, 우리가 뭐 두려워서 모이지 않고 믿음이 없어서 모이지 않고 그런 것이 아닙니다. И не думайте, что из-за боязни каких-то, из-за того, что у нас вера слабая, мы сейчас не собираемся. 우리가 종교적인 모임을 당분간 갖지 못하도록 하는 정부의 명령은 하나님을 비방하고 우리의 신앙을 무너뜨리기 위한 핍박이 아닙니다. И действительно, то распоряжение, которое почему мы не собираемся в этой церкви сейчас на данный момент, не для того, чтобы разрушить нашу жизнь, веру, не из-за того, что мы боимся чего-то. 자, 아시다시피 이번 코로나 바이러스는 밀폐된 공간 속에서 번식 능력이 굉장히 강합니다. Как вы знаете, этот коронавирус обладает очень сильной способностью размножаться и
и полностью в замкнутом даже пространстве распространяться. Поэтому пришло такое распоряжение. 그리고 공개적인 자리에서 많은 사람들이 모이게 되면 전염력이 굉장히 강해질 수가 있습니다. Если большое количество людей собирается в общественном месте, месте в закрытом пространстве, сила этого вируса может увеличиться. 그렇기 때문에 모임을 당분간 중지하는 것은 온 나라 국민들의 건강을 위해서 국가에서 정한 질서에 해당하는 것입니다. Поэтому остановка проповеди, остановка жизни церкви на данный момент соответствует установленным у государством порядку в отношении здоровья людей всех стран. 이런 것들을 순종하는 것은 부끄럽거나 신앙을 굴복하는 것이 아닙니다. Послушание этим вещам, этим государственным установленным порядкам не означает стыдиться, либо поддаваться вере какой-то. 이런 것들은 당연히 그리스도인들이 협조해야 되는 내용이다라는 것을 우리가 알아야 합니다. Мы должны знать, что это, конечно, содержание, с которым христиане должны сотрудничать, должны повиноваться этому. 이런 어려운 상황이 되었을 때 Когда такие трудности возникают в мире, 교회가 다른 사람들에게 피해를 주거나 필요 없이 안 좋은 말을 듣는 것은 좋은 선택이 아닌 것입니다. выбор церкви, выбирать плохой путь для того, чтобы эту церковь злословили, это неправильный путь. 저희 교회 총회에서도 각 나라별로 그 나라의 결정에 적극적으로 협조해서 따라줄 것을 말씀해 주셨습니다. И также наша генеральная церковь, центральная церковь, которая находится в Корее, она также посоветовала нам придерживаться законов, предписаний, которые страна на данный момент проявляет. 그리고 우리가 그것을 순종하고 나아가는 것이 성경적인 것이라는 것을 기억을 해야 됩니다. И следовать решению страны и понимать, входить в это положение, это обозначает, что мы должны подчиняться этому и двигаться по этому направлению. 한국에는 코로나 감염자가 굉장히 많이 생겼습니다. И также много зараженных людей в Корее на данный момент. 나라에서는요, 그런데 칭찬받을 만큼 정말 잘했습니다. 잘 대처를 했습니다. Но действительно, страна, сама Корея, получила похвалу из-за того, что настолько усердно она трудилась над этим вирусом, для того, чтобы сдержать ее, для того, чтобы излечить ее. Полностью очень хорошо делали все. 그런데 확진자가 많이 나오게 된 이유가 한 종교 단체 때문이죠. Но причина, по которой вышло много подтвержденных людей с этим заболеванием, связана с одной религиозной группой. 그들이 먼저 집단으로 감염이 되었습니다. Они были впервые заражены как группа полная. 그래서 더 이상의 확진자가 생기는 것을 막기 위해서 그곳에 함께한 성도의 명단을 제출해주고 모임을 갖지 않도록 정부에서 부탁을 했습니다. Чтобы предотвратить формирование новых подтвержденных лиц, новых заболевающих, был представлен список полностью прихожан этой церкви, которые были с ними, и попросили их не встречаться, не собираться пока в церкви. 그런데 그들은 스스로 믿음을 지킨다면서 몰래 계속 만나는 것입니다. Но они думали, что им нужно сохранять их веру, они продолжали тайно встречаться все равно. 나라에서 요구하는 성도의 명단도 제대로 주지를 않았습니다. Также и когда страна сама потребовала полностью список их прихожан в полном составе, они обманули, не дали полный состав, не дали полную численность всех прихожан 그리고 церкви. 계속해서 거짓말을 합니다. И все время они лгали, обманывали. 그리고 계속해서 돌아다닙니다. И все время они ходили по округам, все время распространяли этот вирус. 그래서 코로나 바이러스가 그들을 통해서 계속 퍼져나갔습니다. И также эта эпидемия продолжала распространяться через них. 나라는 아주 난리가 났습니다. И поэтому страна вошла в безумство. Они совсем уже разгневались. 그런데 사람들은 교회 다니는 사람을 비방하기를 시작을 했습니다. И люди начали как-то злословить, преткновения какие-то делать, препятствовать для проповеди этой Евангелии, этой прихожанам этой церкви. 그 사람들이 구원을 받지 않았고 올바른 믿음이고 올바르지 않은 믿음이고 이거는 상관이 없습니다. Им нету разницы, правильная у них вера, правильно ли они проповедуют свою веру, правильно ли они доносят. Это, для этих вещей у них не было разницы этому. 그냥 교회 다니는 사람들은 다 똑같아 이렇게 돼버리는 거예요. Почему? Потому что они сказали, что все, кто ходит в церковь, все таковые. 오히려 복음 전하는데 굉장히 방해가 되게 되었죠. Наоборот,
Вся эта ситуация стала препятствием для распространения благой 이제 вести. 그렇게 믿음을 지키는 것이 하나님이 원하시는 방법이실까요? Тогда так ли хочет Бог, чтобы мы сохраняли свою веру в такой позиции? 베드로전서 2장 12절에 1 Петра 2 главе 12 стихе. 읽어주세요. Я прочитаю. «И провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославляли Бога в день посещения». 주님은 우리가 이방인 중에서 행실을 선하게 가지라고 말씀하십니다. Господь говорит нам вести себя хорошо, добродетельно среди язычников. 우리가 좋자고 남에게 해를 끼친다거나 내 믿음을 지킨다고 미친 사람처럼 믿는 것이 이방인 중에서 행실을 선하게 가지는 걸까요? Тогда верить, сохранять мою веру, соблюдать мою веру, как нехороший человек, допустим, с плохой точки зрения сохранять свою веру и показывать это другим людям, такого хочет от нас видеть Господь. 물론 죽는다 할지라도 반드시 믿음을 지켜야 할 때가 있습니다. Конечно же, есть такие моменты, когда до смерти нужно хранить свою веру. 하지만 복음을 위해서 성경이 말씀하시는 범위 안에서 선한 행실을 가져서 이방인들에게 욕을 먹지 않는 것이 필요합니다. Но бывают такие моменты, что сохранять свою веру нужно, не предоставляя какие-то трудности язычникам, которые находятся в этом мире, не представляя каких-то угроз для них. 신앙을 타협하라는 뜻이 아닙니다. Это не значит ставить под угрозу веру вашу. 하나님의 말씀 앞에서 우리가 정말 행실을 선하게 갖는 것이 합당하다라는 것을 교훈을 받았으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы через эту ситуацию вы получили для себя наставление, что разумно иметь добрые дела перед Словом Божьим, для того, чтобы другие люди видели это. 또 나라의 권세에 순종하는 것도 성경적인 것이다라는 것을 우리가 기억해야 됩니다. И также мы должны разумно осознавать, что повиноваться распоряжением, законодательным распоряжением нашей страны это является правильным. 에베소서 5장 15절 보도록 하겠습니다. Откроем Ефесянам 5 главу с 15 по 16 стихи. 에베소서 5장 15절로 16절. Книгу к Ефесянам 5 глава с 15 по 16 стихи. 에베소서 5장 10 Откроем к Ефесянам 5 16. глава с 15 стиха по 16 стихи. 같이 한번 읽겠습니다. Если нашли вместе, прочитаем. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. 자, 여러분. 지금 이 상황이 영원하지 않고 곧 끝나게 될 겁니다. Уважаемые, эта ситуация не продлится вечность. Рано или поздно этому всему придет конец. 그리고 다시 저희들에게 기회가 돌아올 거라고 생각이 됩니다. И я думаю, что обратно возродится шанс, обратно возродится возможность нам. 우리에게 다시 기회가 돌아왔을 때 Когда возможность вернется к нам заново. 그런즉 너희가 어떻게 행할 것을 자세히 주의하여 지혜 없는 자같이 말고 오직 지혜 있는 자같이 하여 세월을 아끼라 때가 악하니라. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы сказано здесь. 세월을 아끼라는 말은 기회를 사라는 말입니다. Потому что дни лукавы. Почему? Экономия времени обозначает потерю возможности. 다시 기회가 주어지면 그 기회의 가치가 얼마나 큰지를 깨닫고 그것을 정말 큰 돈을 주고 사는 사람처럼 소중하게 생각을 해야 합니다. Когда вы снова получаете возможность, вы понимаете, насколько велика ценность этой возможности. Либо когда человек покупает какую-то дорогую вещь за за большую сумму, он ценит ее. 자기가 가지고 있는 물건 중에서 비싸게 주고 산 물건들은 굉장히 귀하게 여기지 않습니까? Когда вы покупаете среди вашего имущества дорогое что-то за дорогую цену,
Не дорожите ли вы ею? 마찬가지로 Точно так же. 다시 우리가 모임을 할 수 있게 된다면, Если у нас появится возможность заново собираться вместе, 다시 우리가 교회당에서 말씀을 함께 배울 수 있게 된다면, когда у нас вернется возможность заново научаться наставляться Слову Божьему вместе в церкви, 다시 교회당에서 우리가 전도 집회를 할 수 있게 된다면, когда у нас обратно возродится возможность проводить семинары в церкви, 내가 어떻게 해야 되겠다. что же я тогда должен делать? 이런 준비를 해야 되겠다. Такие подготовки я должен делать. 이런 것을 준비하지 않고 그냥 시간을 보낸다면 Если вы без всяких подготовлений проведете впустую это время, 이것은 정말 시간을 헛되이 보내는 사람이라고 볼 수가 있습니다. через это мы можем сказать, что вы не мудрые, неразумные люди, которые просто лукаво свои времена провели. 어떻게 보면 이 상황들이 잠자고 있는 우리의 신앙을 깨울 수 있는 기회로 주신 것일 수도 있습니다. Очевидно, снова будет дан нам шанс, чтобы нам обратно, чтобы мы могли задуматься через эту ситуацию. 자, 분명히 이제 다시 기회가 주어질 텐데 그때 우리는 어떻게 해야 될까요? Очевидно, снова будет еще один шанс дан нам. Что же нам в эти шансы нужно будет делать? 마치 그 기회를 간절히 기다리고 있었던 사람처럼 되어야 합니다. Это должно быть как похоже на то, что с нетерпением ждать этой возможности. 화살을 쫙 당겼다가 놓으면은 쭉 날아가지 않습니까? Когда вы струны лука притягиваете к себе, когда отпускаете, натягиваете, даете натяжку, отпускаете, стрела летит прямо. 그런 사람처럼 준비된 마음을 가지고 있는 것이 필요합니다. Точно так же, как этот лучник подготавливается к стрельбе, вы должны быть готовыми. 아무 준비 없이 아무 생각 없이 있으면 안 됩니다. Вы не должны сидеть ни о чем не задумываясь. Вы не должны проводить жизнь ни о чем не думая. 다시 주실 기회를 준비하는 사람이 되어야 합니다. Вы должны быть готовы к возможности, когда вам дастся обратно та возможность. 이것을 준비하지 않고 충분히 기도하지 않고 간증 몇 마디로 말 몇 마디로 우리 신앙이 그렇게 끝나서는 안 됩니다. Вы не должны проводить так, что не готовиться к этой возможности, недостаточно молясь, а в нескольких словах свидетельствуя об этом, в нескольких словах ваша вера не должна заканчиваться на этом. 우리가 자유롭게 함께 모일 수 있는 이 모임이 얼마나 귀한 것인지 Как же драгоценно это собрание, когда мы могли собираться свободно, встречаться в церкви. 그리고 전할 수 있을 때 전할 수 있는 기회가 주어진다라는 것이 얼마나 소중한 것인지를 정말 깨달았으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы вы истинно познали, искренне познали, как ценно иметь возможность общаться, когда вы можете пребывать в церкви. 그리고 재앙이 지나가고 평안이 주어지고 다시 기회가 찾아왔을 때 И когда у вас обратно возродится ваша возможность прийти сюда. 그 귀하고 소중한 것을 힘써 지키고 전하며 살아갔으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы эту возможность вы не упускали с рук своих. Эту возможность хотелось бы, чтобы вы в полноценном размере использовали. 자, 마지막으로 요한복음 나 9장 послед- 4절 보도록 하겠습니다. Напоследок откроем книгу от Иоанна, 9 главу. 요한복음 9장 4절. Откроем напоследок книгу от Иоанна, 9 главу. 요한복음 9장 4절. От Иоанна, 9 глава, 4 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Мне должно делать дело пославшего меня, доколе есть день. Приходит ночь, когда никто не может делать». 여기서의 밤은 예수님의 재림의 때를 말하는 것입니다. Здесь ночь означает время второго пришествия Иисуса. 이 세상의 운명은 아침에서 밤으로 가고 있습니다. Судьба этого мира идет с утра сейчас к ночи. 그리고 일하고 싶어도 일할 수 없는 밤이 오고 있습니다. Сейчас наступает та ночь, когда вы захотите работать, но не сможете. 이번 코로나 상황을 겪으면서 모두가 이런 생각을 하셨을 것입니다. И также через эту ситуацию с коронавирусом многие могли так задуматься. 야, 진짜 밤이 오고 있구나. Оказывается, ночь близится. 하지만 아직 일할 수 있는 시간이 있고 일할 수 있는 기회가 있다라는 것이 너무나 큰 축복이구나라는 것을 모두가 느끼실 거라고 생각을 합니다. Я думаю, что каждый из вас познает и постигнет то, что это большое благословение иметь время для работы и возможность работать.
지금 벌어지고 있는 모든 상황들은 하나님께서 계획하신 역사대로 흘러가고 있습니다. Все, что происходит сейчас, течет в соответствии с запланированной историей Бога. 그리고 그 끝이 얼마 남지 정말 얼마 남지 않았음을 우리는 잘 알고 있습니다. И мы очень хорошо вместе с вами осознаем, что конец близится к своему логическому завершению. 일할 수 없는 밤이 속히 오게 될 겁니다. Конечно же, наступит скоро ночь, когда ты не сможешь работать, мы не сможем работать. 그렇기 때문에 얼마 남지 않은 이 낮 시간들을 소중하게 여기고 하나님 말씀을 중심으로 주님 일에 정말 최선을 다해야 되겠습니다. Тогда эти времена, которые нам даются, эти возможности, которые нам даются, мы должны лелеять и ценить их каждые секунды и каждые времена. 일할 수 있을 때 후회 없이 했으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы, когда вы работали, основываясь на Слове Божьем, вы с усердием работали. 그리고 일하고 싶어도 일하지 못하는 밤이 가까웠다라는 것을 꼭 잊지 않았으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы каждый из вас помнил, что придет день, когда наступит ночь и не сможете работать. 그래서 주님 오시기 전까지 우리의 남은 삶이 주님 앞에 정말 가치 있는 삶이 되기를 바랍니다. Поэтому желаю, чтобы остаток вашей жизни, чтобы был ценен, драгоценным перед Господом, который придет во втором своем пришествии. 당분간 이 상황들이 계속될 거라고 생각을 Я 합니다. думаю, что эти ситуации будут продолжаться в настоящее время. 서로가 서로를 위해서 함께 기도해 주시고 Молитесь друг за друга вместе. 이렇게라도 공급받는 말씀을 어떻게든 붙잡으셔야 됩니다. Даже таким образом вы должны наставляться Слову Божьему. Таким образом вы должны поддерживать друг 그리고 друга. 수요 말씀도 유튜브에 올려드리니까 Из-за того, что также мы проповеди, которые слушали в среду, будем опубликовывать в YouTube-канале, 수요 말씀과 주일 말씀은 꼭 들으시기를 부탁드립니다. прошу вас, пожалуйста, прослушивайте в среду и также по воскресеньям слово проповеди. 아무쪼록 이 모든 상황들을 통해서 하나님의 계획이 온전히 이루어지고 또 그 가운데 하나님의 선한 뜻만이 나타내기를 함께 기도해 주시기를 부탁드립니다. И Божий план полностью выполнится во всех этих ситуациях. И давайте будем вместе молиться, чтобы проявилась только добрая воля Божия и слава Его. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Отец Небесный, мы благодарим Тебя. 또 오늘 이렇게 또 하나님의 말씀을 통해서 교훈받을 수 있는 귀한 시간을 허락하여 주시면 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за сегодняшнее дарованное время драгоценное, через которое мы могли получить наставление через Слово Твое. 많이 어렵고 힘든 상황이지만 하나님의 말씀이 끝까지 힘있게 공급될 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. И хоть и, Господь, сейчас на данный момент трудная ситуация, но просим Тебя, чтобы Ты никогда, всегда наставлял нас Словом Своим, никогда не оставлял, не покидал нас. 그리고 성도들이 아무런 어려움 없이 하나님께서 공급해 주시는 말씀을 또 붙잡을 수 있도록 또 도와주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, чтобы без всяких трудностей наши братья и сестры могли придерживаться Слова Твоему, Господь, наставляться Твоим Словом. 어떤 상황 가운데에서도 저희들의 마음과 생각을 또 지켜주시고 В каких ситуациях мы не были бы, Господь, сохрани наши сердца и наши умы. 하나님의 계획하심을 바라보며 나아갈 수 있도록 도와주시고 И просим Тебя, Господь, чтобы мы предстали пред Тобой так, как Ты хочешь от нас. 이 과정들을 통해서 하나님의 선한 뜻만이 나타나서 И также через эту ситуацию прояви свою добрую волю, Господь. 더욱더 저희들이 깨어서 주님을 위해 힘있게 살아갈 수 있는 기회들이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, чтобы все эти ситуации стали драгоценными для того, чтобы каждый из нас мог задуматься, и каждый из нас мог драгоценно ценить то время, которое Ты даровал нам. 모이지 못하는 상황이지만 이 상황들을 통해서 더욱더 자신을 돌아볼 수 있는 시간들을 허락하여 주시고 Хоть и сейчас мы не можем собираться вместе, Господь, но помоги, чтобы через эти ситуации, когда мы не можем собираться вместе, когда мы находимся вдали от друг друга, чтобы мы могли задуматься о многих вещах. 더욱더 신앙과 믿음이 주님 안에서 견고해 줄 수 있는 시간들이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя, чтобы эти времена стали многим на пользу для их жизни веры, для их становления жизни веры, Господь. 질병으로부터 모든 성도들을 주님께서 지켜주시고 И также от всяких болезней сохрани всех
братьев и всех прихожан, братьев и сестер нашей церкви. 또 이 코로나 바이러스가 속히 안정이 되어서 나라가 평안할 수 있도록 주님께서 도와주시기를 부탁드립니다. И помоги, чтобы этот вирус, коронавирус, мог полностью исчезнуть, Господь, для того, чтобы ситуация в стране могла стабилизироваться. 그래서 다시 기회를 주신다면 저희들 더욱더 힘써 복음을 전하는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. И просим Тебя, Господь, если Ты дашь заново нам возможность, помоги, чтобы в этой возможности мы всегда могли трудиться, еще более ценить это время, еще более усерднее трудиться для Тебя. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.